Последнее время у меня появился кашель. Чаще бывает по ночам. Чем я могу себе помочь? Ну, вы сами знаете, что существует большое количество средств в нетрадиционной медицине, которые помогают человеку избавиться от кашля. Я приготовила новый очередной рецепт. Послушайте его внимательно. Варить лимон на медленном огне 10 минут. Потом выжать сок в стакан, добавить 2 столовых ложки глицерина, залить медом, размешать и принимать по 1 чайной ложке 3 раза в день до еды. Если кашель сильный и долго не прекращается, вы можете добавить не 3-разовое употребление, а 4-разовое, то есть по 1 чайной ложке 4 раза в день до еды. Очень эффективное средство, и пусть оно вам тоже помогает.